Следующий лайфхак. Берем, короче, 2 лимона, корень имбиря, корень большой. На такой корень можно, наверное, лимона 3. Вот. Так, это мед. Короче, это все вот берем и здесь будем перемешивать. Так. Можно, наверное, шкурки было тоже как-то чистить, что ли. Какая-то вот такая вот прибыль. Так. Лимоны со шкурками. Так, что видно. В лимонах ядовито это косточки. Косточки сразу можно убирать. Просто нет. Так, чтобы косточек не попалось, вот так вот ее раз полностью бросаю. Косточки убираю. Так, все это хозяйство раз туда. Горшок. Следующий.